фотки. И кроме того, что ты наш сынуля вот такой вот в рубашечке, в брючках, еще ты нам известен не менее, который мы обсуждаем часто, теперь чаще, чем даже, может быть, дела простые человеческие. Это Илья Никифоров. Нажми хэштег. вверх на белом пульте. Илья Никифоров хэштег. Илья Никифоров Всё. хэштег. Угу. На семинарах по хай-тек он наизвестнейший стратег. В семейном чате, ну можно я, поскольку у меня черновик это самое, я там не все в рифму. Ну ничего. В семейном чате, где сад, скамейки, суши, и стейки, и панкейки, собачки, киски и в прочем роде все, что естественно природе. Он даже в жизни всем привычный находит нечто необычное. И дальних стран, и континентов он часто радует контентом. Вот. Мы все поклонники хэштега. Да, ну, и как-то там забыла еще что, Илюша. Хорошо. Илья Да можно так Никифоров, закончить. Чтоб был там, в общем, это.